Ой, Мишка, как же страшно мне. Оборванного Мишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, не плачь, сама не доедала, полсухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась кровью черная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете. Ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злой птицей, бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пулья звонко, зловещий отблеск полыхнул в окне, и выбежала из дому девчонка. Ой, Мишка! Победу нынче празднует страна, а сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война.